на паром зайти. Или никак не получится, не получится. О, не-не-не-не, я сейчас утону, не пойду я сюда. Вот оно. Уже попрощался с вами, решил еще немного посидеть. Решили. Вот еще одна попалась. Профессионал, сразу видно, не то что я. А вы что, страйк-1, вон Алексей Трудиков. Друзья, всем доброе утро. Сегодня я на Оби, протока, и вот тут вот уже вот, метров 10. Ой, первая за несколько лет целенаправленная рыбалка на хищника. Были выходы, то есть я на фидерной рыбалке, там на Донке, когда рыбачил, брал с собой спиннинг и пытался ловить. Ловил там, много, мало, когда как. А сегодня рыбалка только на хищника. С собой вот спиннинг и все. Фидера нет, ничего нет. Поймаю, не поймаю, не знаю. Напарник уже 2 судачков мелких поймал, отпустил. Щуку поймал, такую же отпустил. Пока крупного ничего нет. Ну а я хочу окуня. Пробовал. Забросов 30-40 уже сделал. 2 обрыва. Рыбы пока нет. Но надеюсь, дальше попрет. Снежок идет. Снежок, дождик. Погода, короче, нам пока вроде как позволяет. Хищник такую любит, как говорят специалисты. Будем пробовать. Продолжаем рыбалку. Пока безуспешно. Поклевка была одна и все. Уже поппер пробовал. Сейчас на кренка. Пробую. Но пока мимо. Так, ну попробуем здесь.
Сейчас блесну поставил. Троечку Мэпс. Попробуем окуня поймать все-таки. Я окуня хочу. Ага. Весна работает, а никто ее не ест. На паром зайти. Или никак не получится у меня, не получится. Не-не-не-не. Я сейчас утону. Не пойду я сюда. 100 грамм за победу. Может, повезет после чая. Сейчас пойду вон туда покидаю, блесну, попробую. Погода хорошая, ветра нет. Самое главное, ветра нет. Вчера ветер сильный был, сегодня стих. Чай хороший, горячий. Сейчас где-то около нуля. Шнур не замерзает, хорошо. Не забывай останавливаться. Берешь что-то, смотри. Лед на паузу. Нет. Так, решили с Валерой поменять точку. Уйдем на угрюмку сейчас. Здесь тихо.
Вот, уже почти надежду потерял, уже снимать перестал, рыбы не было. Ну и вот она, первая щучка. Вот такой воблерок. Вот здесь вот ямка и прям под берегом взяла. Сейчас попробую, может, еще одну поймаю. О, боюсь. Она аж вот так выпрыгнула из воды. Прикинь, испугался на рыба. Прикинь, мужики, блин, испугался. Она за нее на полметра, наверное, выпрыгнула. За воблером. Вот она. Вторая. Мелкая, но приятно. Вот она, промазала. Вот еще раз, ты торопишься сидеть. Я понял. Ну там уже такая. Ты взял ту сбоку справа, которая была, а это вот, которая... Там уже такая, знаешь. Вот она. Еще одна следом. Да, не крупная, но клюет. Переходим еще на одну точку. Сегодня, наверное, на последнюю. И будем рыбалку заканчивать. Надо к следующей рыбалке. Завтра готовиться. Завтра с фидером пойду. Завтра, может быть, больше повезет. Да и сегодня, в принципе, что, походили, побродили, подышали. Не крупных, но пока 3 поймал. Сейчас, может быть, еще что. Погода идеальная просто сегодня. Легкий морозец, ветра нет.
и давай. Крайний заброс на сегодня. И рыбалку закончим. Опа. Что будет, нет. Не, все. Пора домой собираться. Отдохнул неплохо. Первая, как бы, и, скорее всего, последняя рыбалка на хищника в этом сезоне подошла к концу. Кое-какие результаты есть. Главное, отдохнул. Ходите чаще на рыбалку, на природу. Отдыхайте вместе с семьей, с детьми. Приучайте детей к рыбалке. Отдыхайте на природе. Всем удачи, всем добра. Встретимся на рыбалке. Уже попрощался с вами, решил еще немного посидеть. Решили. Вот еще одна попалась. Не крупная, но четвертая уже получается за сегодня. Только скользкая какая она. Ну такая некрупная щучка клюет. Вот он. Что ж ты такой нервный-то, елки-палки-то, а? Она такая резкая. Чё ж ты так нервничаешь-то, а? Она, бедная, чуть не улетела в кусты у тебя, ну. Так спиннинг сломаешь тебе когда-нибудь. Пацаны, смотри, мега щуку поймал. Ну, увидели, наверное, как она летает. Цели не приделал. Я ей все челюсть порвал, ее не спасти. Извините, не специально я. На что и было рассчитано. Мелкосудакер. Релакс рулит. Релакс рулит. Сейчас Миха будет рулить. Сейчас. Еще бы одну и все. А потом еще. Так пока не стемнеет. Нет, вон она. Помазала. Здесь она. Вот он. Вот, Судак. добился его. Судак. Судак? Да, судак. Вот, видишь, какой хороший у тебя воблерок-то волшебный. Ты мне его подарить решил. А я его тебе подарю. Судачок. Я сказал, лишь должен быть судак. Не крупный, конечно, но он есть. А та щука была. А та щука была, выходила. О! Ха. Ну это, меня надо фотографировать. Есть. Ох ты. Заглаз. Нет. Да, подсек. Подсек? Не, щука. Вот не хотела бы залезть. Или уже немножко не такого, как хотел. Она промазала. А я ей, короче, глаз. Ее подсек, короче. За глаз, ну. Вот этот воблер, не знаю, видно, нет, всю рыбалку сделал.
вообще сам по себе практически в воде не играет. Надо твичевать постоянно. Но работает, ловит. Может, в умелых руках бы и побольше бы что поймал, но я только учусь. Дождь пошел. Теперь уже точно все, сматываемся. Обещали весь день дождь, но вот он только под вечер пошел. Ну все, теперь точно домой идем. Наверное. Возможно. Ладно, чё, всем пока-пока. Встретимся на рыбалке. Так. Не упасть бы. Так, а я что, я за веревку его подтяну, да? Да и все. Мне вот эту же тянуть надо. Ну и все. Осталось перебраться. Да, завтра и хочется, и колется, не знаю. Завтра, походу, дождь будет. Вот она. Кто? А кто-то прыгнул. Рыб какой-то. И еще на 2 часа повисли. Еще Надо, да, сюда встать. Она-то поближе заедет. Все.